И всем привет, пришли все с вы на канале. Сегодня будет вторая часть по ремонту нашего офиса. Ролик будет не таким большим, но и не таким маленьким, поэтому присаживайтесь поудобнее, берите как можно больше вкусняк. Ну и мы начинаем. Приятного просмотра! Сначала, я думаю, можно перекрасить стены, потому что в прошлый раз я так подумал и решил, что надо покрасить в зеленый, именно такой салатовый цвет. Ищем. Купим вот этот, посмотрим, что это. Возможно, это тот же. Да, это тот же цвет. Поэтому я думаю, можно взять вот эту. Ну да, она будет получше, намного получше. И поехали красить. Так, ну домик мы покрасили. Теперь, думаю, можно поменять на личники. На вот такие. Блин. А есть что-нибудь получше? Не знаю. Понятно. Значит, заменим просто на зеленые. Осень заменить. Нет, зеленых окон. Ну, это ладно, ничего. Можно ее заменить на черную, тогда будет поприкольней. Так, отлично. Черный у нас готов. Бам-бам, закрыли. Можно открыть окошечко, подышать свежим воздухом. Очень прикольно. Хотя мы можем сделать вот так. И здесь подышать свежим воздухом. В общем, здесь все логично. Давайте сделаем все-таки двор. Потому что во дворе как-то пусто. Можно, в принципе, сделать какую-то зону отдыха, где у нас будут стоять качельки. Допустим, зона будет вот здесь. Вот здесь качелечки. Можно на них сесть, покачаться так спокойненько. Посмотреть на природу. Послушать птичек. Вот, слушали сейчас было? Вот. Так. Можно взять лежачки. Бам. Один лежачок. Бам. Второй лежачок. Можно взять, допустим, столик. Можно взять вот так вот столик. Прибабахать вот так вот. Бам. Придвинуть к столику наши лежачки. Вот так вот. Поставить сюда коктейльчики. Ну, не сейчас. Можно взять кресло. Вполне. Ой, не кресло, а диван. Извиняюсь. Так. Ставим вот сюда диванчик. И второй. Сюда можно поставить стол. Какой-нибудь большой. Надо сейчас. Ну нет. Поставим их два. Вот так вот. Вместе. Я думаю, туда ничего не упадет, поэтому сильно ничего не изменится. Поставим зеленую тачечку куда-нибудь. Так.
возьмем инструменты, поставим их вот так. Такой уголок, инструменты, где все вот лежит. Это неинтересный бассейн. Возьмем вот этот за 15 косарей, потому что он не помещается. Да, нет, помещается. Бам. Ну тут прям места вообще нету. Честно, нельзя залезть, блин, жалко. Очень прикольная водичка. Сейчас потрогаем. Тепленькая, блин, прикольно. Еще плетеные края, вот эти вот. Не края, стенки. Это вообще бомба. А еще можно так окошечко открыть. А, там лежит. Открывать окошечко можно, в принципе. И вот так сразу из окна буль. И поплавать. Сразу после ванны. Да. Мангальчик. Сделаем. Еще что-нибудь. 100% хлопок. Прикольное название. Так. Ставим лейку сюда. А у нас же нету машины. Зачем нам машина-то? Можем что-нибудь сюда поставить. Инструментов. И просто какой-то ящичек. Можно, в принципе, еще купить вот таких вот несколько. Вот, удлинителей. Готовое масло можно купить, в принципе, заказать, купить. Отверточка. Фатижи. Что-то отрезать, не знаю, как это называется сейчас. Это называется ножницы для металла. Ну да, в принципе, именно как раз провода режут там металлические. Ой, разводной ключик обязательно надо. Куда ж без него? Это ж, блин, самое главное. Ну не, самое главное это отвертки, потому что 90% вещей как раз держатся на... Ну нет, не 90, меньше. Много процентов вещей держатся на болтах разных. Вот, а не на гайках, шурупах. Самое главное это вот как раз молоток и отвертка. Ну, если нет отвертки, то можно, в принципе, шуруповерт использовать, потому что шуруповерт даже будет лучше. Огнетушитель. Кстати, вот огнетушители нам нужны прям мощно, потому что огнетушители это вещь. Их надо использовать, потому что это огнетушители. По-другому их нельзя не использовать. Так. Угу. Каска. И маска респираторная. Не знаю, как это назвать, но это точно не противогаз. Потому что... Хотя, ну, похоже на противогаз, да. Новый какой-нибудь там. Так, аптечку, я думаю, можно поставить сюда. Потому что аптечка тоже нужна, это же как бы всегда она должна быть. Так. И что ж нам еще можно взять? А нам можно взять что-то. Можно взять домкрат, потому что для мотоцикла домкрат так-то нужен. Его просто так не поднимешь. Хотя, в принципе, его поднимать-то и не надо, потому что это мотоцикл. И у него все можно сделать сбоку, но все равно. Что был? Всегда найдется что-то, что надо поднять. Что-то тяжелое. Можно еще что-то купить для животных, допустим. А тут ничего и нет. Можно. Мишка. Одна. Тоже зеленого цвета. И вторая тоже зеленого цвета. Ну, потому что, блин, две миски нужны. Так как одна для воды, другая для корма и, допустим, мяса. Туда тоже можно класть. Так, хобби. Можно спорт. О, батутик. Давайте поставим батут куда-нибудь, потому что батут это реально прикольная вещь. Сюда можно батутчик, в принципе, поставить. Поэтому можно взять еще дартс. Сюда.
Можно пройти? Нельзя пройти. Блин, жалко. Жалко на пчелке, а елка в лесу у тебя на носу. Вот так вот. Жалко у пчелки, а елка на... Жалко у пчелки, а елка на елке, а елка в лесу. Короче, я запутался, я не помню вообще ничего. Если хотите вспомнить, то напишите в комментариях. Если даже не помните, то напишите, попытайтесь вспомнить. Потому что реально прикольная штука. Блин, жалко, мячик нельзя поставить на вот эту фигню. Их нельзя вообще сверху класть. Жалко, печально, вот это очень печально. Так. О! Баскетбольный мяч. Это мощь, это хорошо. Это прям мощно. Так, зелененький рюкзачок. Футбольный мяч. Кстати, скейт. Скейт это прикольно. Зеленые колеса, боже. Так, спальный мешок нафиг надо. Самокат. Кстати, я не люблю вообще строковые самокаты. Я не знаю почему. Вообще не знаю, для чего они сделаны. О, вот. То есть на них они легкие, на них не покатаешься особо и скорость вообще не развивают. То есть для поездок они не предназначены. Жестко просто для того, чтобы на них выполнять какие-то трюки. И раз, бросок. Ща. Вот сюда доделаем. Тык-тык-тык. Оп. Прыжочек был. Раз заброс. Два заброс. Можно прям поиграть. Скакалка можно, в принципе, да. А чё нет-то? Скакалка это мощно. Тренажерный зал. Блин, ну, уже здесь места нету, поэтому... Я думаю, можно заканчивать данный видеоролик, потому что он получился обалдеть каким. Смотрите, какой мы двор сделали. Вот просто. Здесь дофига бутылок газировки, сока, этого... Как она называется-то? Ну, растения, ну, в общем, вы поняли. Разные вентиляторы. Поставили вот спорт, инвентарь разный, батут, бассейн. Инструменты для сада, дартс, фонари, велики, инструменты для починки автомобилей и вообще техники любой. Домкрат, мотоцикл, лежаки, еще поставили вон коктейли, кофе, поставили мангал, растения разные, качели поставили. Вообще, мы сегодня молодцы. Ну а с вами был Всец, вы были на моем канале. Сегодня была вторая часть ремонта нашего офиса. Если вы хотите дальше видеть ролики по игре My... Ой, My Favorite Car. Я уже совсем... Блин, вот My Favorite Car прикольная игра. Я ее постоянно путаю с данной игрушечкой под названием House Flipper. Вот. И если вам данный видео понравился, то с вас лайкос. Подписочка на канал. Если же вы можете, также напишите комментарий. Мне будет очень приятно. Ну а с вами был Всец, вы были на моем канале. Хорошего времени суток и покедова!